Уходят те, кто дорог и любим, внезапно, безвозвратно, безнадежно. Как трудно сердцем пережить людским и осознать, почти что невозможно. Бесследно спрячет время белый снег прошедших лет и дней давно минувших, короткой жизни завершен пробег. Господь, как видно, забирает лучших. Холодные глаза, и в них застывший свет, и горький крик разрежет тишину. Ты не жалел себя, не зная свой предел. Ты все пытался обмануть судьбу. Ты все пытался обмануть судьбу. Вы часто без спроса уходите, с улыбкой прощая, вы в дальнюю вашу страну уходите. Ой, что-то вы часто... У него любимая пословица была: «Будь добр на родной земле». Вот он таким добрым был и к людям, не отказывал им в помощи, кто бы ни приходил, в какое время. Если у него была возможность, он всегда им помогал. Миша с большой любовью и вниманием он относился к своим животным. Особенно он, конечно, любил свою Милку, эту корову. Вот оставалось последний кусочек хлеба, там горбушка. Он говорит: я отдал Милке. Я говорю: а сам? Она моя кормилица, я должен ее кормить прежде всего. Когда он проходил с ней по деревне, даже вот дачники говорили, он, говорит, всегда шел, и рука у него была на шее у коровы, и корова послушно шла рядом с ним. Ну, кроме того, он был еще и патриотом своей земли. С какой горечью он в голосе произносил, что поля все заросли. Ну, он был, конечно, человек без фальши в душе, честный, трудолюбивый, заботливым. Он таким останется навечно в нашей памяти. Светлая ему память. Очень тяжело осознавать, что его нет рядом с нами. И грустно от того, что больше ваших глаз все с фотографии смотрят на меня. Ваш маятник застыл, но верю и молюсь, простит и примет небо вас, любя. Простит и примет небо вас, любя. Часто без спроса уходите, с улыбкой прощая, вы в дальнюю вашу страну уходите. Дорогой Михаил Михайлович, при встрече с земляками ты говорил: добрый день, родной земле. А теперь ты лежишь в родной земле, успокоился. Ты всегда трудился от восхода до заката, все делал от души и на совесть. Твой отдых был тоже труд. Тебе и говорили: за твой труд ты достоин героя труда. Ты генералиссимус земли. Ты остался жить на малой родине, рядом с родителями, чтобы помогать, заботиться. Ты был очень хорошим сыном, отцом, братом, земляком. Мы всегда будем помнить о тебе. Спи спокойно.